Всех приветствую из солнечной Анапы. Сегодня у нас 29 января. Нахожусь я в микрорайоне Гаргипия, около гимназии Эврики. Здесь обустроились за 2 недели, то, что меня здесь не было. Поставили остановки. Там вот. Поставили знаки, предупреждающие пешеход. Их не было. Кто не смотрел ролики из Калининграда, обязательно посмотрите. Получилось вроде более-менее. Сегодня хочу прогуляться в сторону 800 ступеней, 400 ступеней в ту сторону. Ну и также сейчас вот пройдемся по всему вот этому Боксфордскому бульвару. Прогуляемся, посмотрим, что здесь нового. Растения какие, может быть, досадили. Так что следите и оставайтесь с нами. То, что хорошо вот в этом микрорайоне Гаргипия, так это то, что находится рядом гимназия. Также детские сада строятся. Потом уже есть активный детский сад. Он находится в первой Гаргипии, старой, которая самая первая. Тоже вот здесь люди приезжают за детьми, отучились, все площадки рабочие, футбольное поле, баскетбольное, волейбольное, все есть, лавочки, скамейки, покрытие здесь резиновое, это удобное, травяное футбольное поле, искусственная трава, все здесь регулируемо, везде стоят знаки, предупреждающая скорость, с которой нужно двигаться. Поэтому для переезда сюда даже приятно со стороны посмотреть, то что все развивается и будет развиваться. Еще на 5 лет уже план готов. Впереди мы видим новый дом морской Гаргипии. Уже сколько этажов? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 этажей уже построено. Уже кладут кладку для рам окон. Елка посажена, ели, туи, зеленые какие-то интересные. Что-то туи оранжевые стали. Еще вот месяц назад они были зеленые. Ну как месяц, может полмесяца, когда я снимал видео. Это какого числа? 11 января. Они были зеленые. Уже чуть-чуть подморозило, видно. Смотрите, наблюдайте. Как раз вот окольные рамы повезли. Фура. Целая фура. Прям много. Такие объемы, конечно, трудно строить. Ну, и цена не очень прекрасная для жителей Анапы и многих городов. Вот это вот поле будет все застраиваться, парк здесь будет, все. Сейчас пройдемся, посмотрим, что там, садик или что там строят. Вроде как детское учреждение будут строить, как я помню. Пройдемся, посмотрим. Вот по всему вот я иду, сколько уже
метров 500 прошел, везде установлены лавочки, урны. Урны, кстати, установлены у каждой лавочки, не где-то в определенном месте, а именно у каждой. Ну, здесь, конечно, еще руки, видно, не дошли до этого места, все грязно. Ну и понятно, в принципе, здесь ведется стройка. Так что вот так вот. Вот что-то новое высадили. Вот здесь вот этого не было. Свежее видно то, что посадили недавно. Микрорайон Гаргипия, Сухая. Там первая Гаргипия. И вот уже подходим на морскую Гаргипию. Вот она. Все виды. Смотрите, наблюдайте. Там два адмирала находятся. Красиво очень светится ночью. Вот. Ну, сейчас включусь, когда подойду к детскому садику. Строим, ищемся. Так что давайте. Вот здесь пока иду, столько вот плитки завезли, все уложится, постелится, утрамбуется в нашем микрорайоне Гаргипия. Вот иду, здесь деревья посадили, все замотанные, ну от зимы спасают деревья, чтобы выжили их. Только вот недавно посадили, чтобы принялись, начали расти только вверх. Вот уже подходим, там вижу кран стоит, что-то делает, сейчас посмотрим, поглядим. Повторюсь же, сейчас на улице плюс 1 градус, и к вечеру будет опускаться температура до 0, а завтра уже будет потепление до плюс 3. Вот после 1 февраля потепление до 7 градусов будет, а там уже морозов по прогнозу не должно быть. Вон там вот развитие. В той стороне Красная площадь. Это первый сухопутный Гаргипия. Вот сейчас пройдемся, посмотрим, что там строят. Вот, типа, поэтому вроде детский садик. Ничего особенного. Ну, красивые походки. Все уложено в поддоны, чтобы видно, люди ходили, смотрели. Вот уже стадия фундамента, все завезено. Сейчас посмотрим. Вот. Оттуда видно фундамент, все сейчас уже видно, они этим краном устанавливают арматуру тяжелую, чтобы потом была прочная конструкция, короче. Вот здесь эти плиты уложили, ну, чтобы подвозить стройматериал и все остальное, а то грязь будут месить. Специально для этого устелили плиты. Так что вот так вот как-то. Сейчас пойдем куда. Вот еще вид отсюда. Вот краны работают, все. Кран высокий, конечно. Наверное, как 16-этажка. Вот по всему здесь забор установлен, так что дети не забегут, ничего. Территория охраняемая. Вот по всему периметру
там что-то наворотили в землю. Тоже будет продолжение парка. Ну все, выдвигаемся к морю ближе. Включимся, что-нибудь будет интересное, я думаю. Проходим ЖК Притяжение. Находится это ЖК на Ленина. Имейте в виду, красивый ЖК с панорамными окнами, рядом магазины. Все, ну и цена тоже красивая там будет. Паркинги свои, территория огорожена, все у них там убрано, все чистенько. А здесь дома на Ленина. Такие вот дома старенькие, конечно, уже не сравнится с нынешними, которые сейчас строятся. Это вот дальше резиденция, это там пару домов с видом на море, красиво. Здесь такой подъем. Не каждый, конечно, его осилит, но будет отдышка. Но, конечно, не сравнится с 800 ступенями. Это убийственная штука. Но за раз я проходил, даже не останавливаясь. Так что нормально. В горах сейчас вот там вот на холмах, где шары, где крест, лежит такой маленький снежок, иней даже, можно сказать. Теперь явно холоднее. Также ветер здесь усилился. Прям такой холодный, минусовой. Это я не знаю даже, это что за ЖК. Первый раз что-то задаюсь этим вопросом. Ну, здесь вот такая вот обстановка. Ничего, что-то все разбросано, не ухожено. Там дальше субсех. Все здесь дорога ровная. Можно на велике подниматься, скатываться с велика. По Анапе я вот сейчас вот прошелся чуть-чуть. Вот на морской Гаргипе увидел, то, что начали расставлять электросамокаты, арендовать их, чтобы их же убрали под Новый год, не было их. Вот. Сейчас обратно их поставили. Много, конечно, версий, то, что их зачем вообще убрали. Но одна версия, то, что они не уплачивали налоги, ну что-то такое вот. Их из-за этого просто убирали, сжигали эти местные инфраструктуры. Прям ездили машинами, кидали их. Я видел даже сам своими личными глазами. Ну вот это подходим резиденция. Она находится на Ивана Голубца, улица 147 по адресу. Вот уже вид открывается чуть-чуть, совсем чуть-чуть на Гаргипию. И на море уже чуть видно. Это резиденция Высокий берег. Вот. ГСК я строила, как и большое количество ЖК в нашем городе Анапа. Окна у них, конечно, такие красивые, да и сама фигура тоже непростая. Здесь ухожено, почти нету мусора, везде тоже стоят урны. Ну, конечно, не как на Гаргипе, но и на Гаргипе больше людей из-за этого. Здесь-то людей поменьше будет.
Из-за этого, наверное, и не ставят много. Ну, лавочек я еще пока не видел. Здесь что-то нельзя отдыхать, только стоять можно. Здесь это, я так понимаю, или гаражи, или что, или жилые дома. Тоже здесь посажены туи. Но здесь они, кстати, зеленые. Возможно, тот факт, то, что ближе к морю, влажность больше, поступление минеральных веществ больше, тоже, может быть, это влияет. Вот. Такие вот веранды. Скорее всего, даже на вид на море есть, если там не загораживает ничего. Да, вроде не загораживает. Вот, строительство здесь тоже полным ходом, я вижу, идет. Но оно и шло, как 2 недели назад. Да. Здесь, конечно, красивые домики строят. Такие пентхаусы. Но, правда, участка вообще нету. Так еще и не на очень ровной поверхности построили. Ну, плюс то, что воды никогда, луж не будет, все будет скатываться, по идее, вниз. Вот. Также вон там строительство идет. Здесь уже продают эти дома. Вывеска. Не реклама, если что, никакая не реклама. Не рекламирую никого. Пока что. Мне ничего не платили. Да и слава богу, никого еще не рекламирую. Ну все, сейчас будем подниматься. Так что включимся уже с вида на море. Поднялись мы с резиденции вот этой. Здесь открываются вот такие вот виды, наипрекраснейшие. Вышел солнышко вот там вот в море. Вода кристально зеленого цвета. Даже не шелохнется. Очень красивое явление. Вот мы видим, ветер дует, прям порывы. И такая гладь идет, прям видно. Очень красиво. Вот сейчас ветер прям успокоился, хорошо, тепло стало. Прям небо проглядывается, аж глаз радуется. Я не могу аж от такой красоты описаться, так скажем, можно. Но это, конечно, я шучу. Вот такие вот виды. Будем подниматься. Смотрите, сейчас туда пойдем. Здесь вот иду, поднимаюсь. Вот такие вот прекрасные домики отстроили. Прям очень красивые. Там тоже сверху дома строят очень красиво. Прям вау. Вот такой вот вид открывается уже на Анапу. На морюшко. Ну все, поднимаемся.
Иду, я, значит, и на горизонте вертолеты летят. 3 вертолета. Кого-то, может, сопровождают, не знаю. Прям над морем летят. Вот. Не буду приближать, мало ли что. Просто вот, если видно, то видно. Так что двигаемся дальше. Продолжаем свое путешествие. Все выше и выше. Мы пока что только дошли почти до 800 ступеней, короче. Здесь такие же прекрасные дома отстроились. Прям живописные. Прям очень живописные. Прям с видом на море. Все фичи, преимущества. Вот такой вот здесь вид на море. Туда уходит вниз. Очень опасно. Срывались, бывают случаи. Вот недавно девушка месяц назад примерно сорвалась, но жива. Полетела чуть себя. Но все равно опасно. Здесь ограждено, чтобы на машинах не проезжали. Вот до этого места только нужно доехать. Вот уже видно лестницу 800 ступеней. Мы по ней не будем спускаться, мы пройдем чуть дальше и спустимся на 400. Если, конечно, успеем, должны успеть до захода солнца. Если ничего, будем уже по вечеру подниматься, все снимать. Так что ничего страшного. Конечно, здесь дует сильный ветер. Это если ничего отключить, буду стараться. Телефон сносит, такой вот сильный ветер. Видно. Вот. Буду подниматься здесь. Здесь, кстати, очень безветренно. Вот подошли мы на 800 ступеней. Вот. Очень грязно, конечно, здесь, но грязь не приливает. Это хорошо. Даже вот скалы внутри моря, вот видно, как слоями идет и идет. Вот туда вот уходит. Ну а мы сейчас минуту-полторы посидим, почилим. Я вам виды покажу под музыку. Так что следите, наблюдайте и расслабляйтесь. страшные. Вот если туда вот так вот, оп,
может не слышно, потому что ветер очень сильный. Вот здесь именно я вот как с 800 ступеней спустился сюда. Очень сильный ветер. Сейчас пойдем вот, включимся уже на 400 ступеней, будем спускаться, посмотрим состояние лестницы и вообще можно ли спуститься. Подошли мы на 400 ступеней. Здесь ветер дует, очень страшная лестница, не сравнится с 800 ступенями, вообще не сравнится ни разу. Ну, будем спускаться, наверное, пару раз поостанавливаюсь, сниму виды, а так не буду снимать, потому что очень опасно, надо держаться за перила, тоже обязательно. Вот такие вот здесь тоже виды, чуть-чуть уже открывается Анапа, высокий берег почти. Вот такие вот виды. Там вот дальше 300 ступеней, вижу, кто-то там костер жгет. Шашлыки, наверное, жарят. Очень красиво. Прям мега красиво. Скалы, живописно. Вот с этого момента 119 я насчитал ступеней. Дальше я уже не буду считать, долго очень. Вот такие вот виды. Здесь лавочка. Можно посидеть, отдохнуть. Ну все, спускаемся дальше. Вышло солнце. В итоге я насчитал 290 ступеней. Но здесь обвал. Вот. Очень сильный ветер. Очень грязь здесь. Никак не получится спуститься. Но я думаю, в скором времени мы пройдемся с 800 ступеней за вот ту гору дальше. Посмотрим, что там, какие виды. Вот такая вот красота, конечно. Солнце выше. И сильный ветер, опять же. Ну, сейчас будем подниматься. Что-нибудь, может, еще вверху там на Гаргипе, может, что-нибудь там в той стороне снимем. Посмотрим, если что. А то ветер сильный, мешает снимать. И очень холодный. Будем выдвигаться домой уже скоро. Так что встретимся наверху. Ну а здесь я записываю уже с дома, потому что поднялся сильный ветер. Вот я показываю крокодилогену, нарисованной эмалью, ну краской. Также вдалеке мы видим медведя, тоже также нарисованный эмалью. И наконец олени тоже нарисованы, на удивление, эмалью. Очень красиво, не спорю. Также вот такой закат наикрасивейший. Ну а также подписывайтесь на канал, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и следите за всеми моими новостями и влогами из Анапы.